Да, Богдан, Ночью период где-то с 21.30 по 22.30 вот, были где-то по территории депо 7-8 прилетов. 4 в бокс вот это, э, профилактории ремонта и обслуживания троллейбусов. Вот, и остальные по территории. Вот, повреждено здесь в боксе 5 троллейбусов марки «Богдан» и э, на территории 19 троллейбусов, всего 24 троллейбуса. Вот, были также э, пошкоджены контактная сеть на территории депо, поэтому сегодня троллейбусы на линию пока не выехали. Ремонтируют сеть, дальше будем смотреть уже по ходу.